Время новостей на канале Абаза. В студии Марина Буба. Здравствуйте. Сегодня в выпуске. Они выполняли интернациональный долг. 4 добровольцев из нашей республики, погибших в ходе СВО, наградили георгиевскими крестами ДНР посмертно. Русский дух на платформе ГУМа. Выставка «Ярмарка народных мастеров», показ фильма о России, фотовыставка «Многоликая Россия. Другое». Феномен творчества русских художников в Абхазии. В Центральном выставочном зале открылась новая экспозиция «Пленительный край». 12 июня – День России, государственный праздник Российской Федерации, который отмечается ежегодно с 1992 года в день принятия Декларации о государственном суверенитете РСФСР. Президент Республики Абхазия Аслан Бжаня поздравил президента Российской Федерации Владимира Путина с Днем России. В поздравлении, в частности, говорится: этот праздник объединяет всех россиян, которые живут в этой великой многонациональной стране, чтут ее богатую культуру и многовековые традиции, вносят посильный вклад в укрепление ее социально-экономического потенциала, в защиту и отстаивание ее интересов на мировой арене. В этот праздничный день хочу пожелать вам, уважаемый Владимир Владимирович, и всему народу России крепкого здоровья, мира, благополучия и приумножения достижений Отечества. Спикер Народного собрания парламента направил поздравления руководителям палат Федерального собрания Российской Федерации Валентине Матвиенко и Вячеславу Володину, а также чрезвычайному и полномочному послу Российской Федерации в Республике Абхазия Михаилу Шургалину по случаю Дня России. Обращаясь к председателю Совета Федерации Валентине Матвиенко, Лашашуба в частности отметил: народ Республики Абхазия высоко ценит поддержку Российской Федерации и искренне дорожит отношениями, сложившимися между нашими странами. Премьер-министр Александр Анклав поздравил председателя правительства Российской Федерации Михаила Мишустина с Днем России. В поздравительном адресе, в частности, отмечается: абхазо-российские союзнические отношения имеют для нас жизненно важное значение. Как и прежде, мы исходим из необходимости неукоснительного следования всеобъемлющим двусторонним соглашениям. Александр Анклав пожелал Михаилу Мишустину успехов в служении Отечеству, а народу Российской Федерации мира и процветания. Также премьер-министр Абхазии направил поздравительный адрес чрезвычайному полномочному послу Российской Федерации в Республике Абхазия Михаилу Шургалину. Министр иностранных дел Абхазии Инал Ардинба поздравил главу внешнеполитического ведомства России Сергея Лаврова с государственным праздником Днем России. В поздравлении, в частности, говорится: отношения между Республикой Абхазия и Российской Федерацией, основанные на крепких узах дружбы, принципах союзничества и стратегического партнерства, плодотворно развиваются во всех сферах, представляющих взаимный интерес. Убежден, что активное межмидовское взаимодействие будет служить дополнительным импульсом для укрепления межгосударственного абхазо-российского сотрудничества. Вечером 12 июня в посольстве Российской Федерации в Республике Абхазия состоялся официальный прием в честь Дня России. Репортаж о событии вы увидите в эфире Абаза ТВ во вторник, 13 июня. 4 граждан Абхазии, добровольцев, погибших в ходе специальной военной операции, наградили георгиевскими крестами ДНР посмертно. Церемония прошла в Музее боевой славы имени Владислава Ардинба в Сухуми. Награды вручили семьям бойцов. Они выполнили свой интернациональный долг, защитив не только Россию, но и защитив Абхазию, сказал руководитель Единого общественного штаба поддержки Донбасса Вадим Мироненко. Кроме того, георгиевскими крестами ДНР наградили 36 ветеранов Отечественной войны народа Абхазии, а также 3 волонтеров, помогающих Единому общественному штабу поддержки Донбасса. В форме? Да. Пока в строю. Спасибо вам, долгих вам лет жизни. Золотая звезда героя волонтерского и общественного труда. Родилась она в 2016 году. Было много споров, в итоге мы осуществили. Изготовили награду. К сожалению, после смерти Ашмана Эсмеральды Борисмановны номер 1 получила именно она.
во многом эта женщина нам помогала, и во многом, сидя дома, она могла сделать больше, чем на дороге. Вот такое было. Я бы хотел за номером 37 молодую звезду Героя волонтера вручить Хажбу Михаилу Аркадьевичу. Человеку, который помогает не только Донбассу, в мире, неугомонно помогает. Я не знаю, когда он спит. Видишь, эту звезду можно приколоть. Нам на форму оставить. Нет, на форму не нужно. Я это сделаю. Кто, как не ты. Спасибо тебе большое за то, что ты делаешь, решение совета. Чрезвычайный полномочный посол Республики Абхазия в Республике Никарагуа Инар Ладария принял участие в торжественном приеме, посвященном Дню России 9 июня в Монако по приглашению чрезвычайного полномочного посла Российской Федерации в Республике Никарагуа Александра Хохоликова. В ходе мероприятия Инар Ладария и Лаурена Артега обсудили предстоящую встречу правительственной делегации Никарагуа с министром иностранных дел Республики Абхазия Инала Мардзенба. Круглый стол на тему «Роль народной дипломатии в развитии российско-абхазских отношений» прошел в воскресенье на площадке Центра правовой защиты российских граждан в Абхазии в Сухуми. Мероприятие состоялось в рамках международного проекта «Лидер народной дипломатии», было посвящено Дню России. На круглом столе обсуждались следующие темы: народная дипломатия, путь консолидации и взаимопонимания между народами, роль народной дипломатии в развитии культурных российско-абхазских отношений. Выставка-ярмарка народных мастеров, концерт с участием самодеятельных коллективов российских соотечественников и народного коллектива Краснодарского края фолк-театра «Казачий спас», показ фильма о России, фотовыставка «Многоликая Россия» состоялись в Сухуми на культурно-деловой платформе «ГУМА». Подробнее Надежда Боровикова. Масштабный праздник, посвященный Дню России, состоялся на культурно-деловой платформе ГУМА. При поддержке посольства России в Абхазии, представительства Россотрудничества и Дома Москвы мероприятие проводит Координационный союз организаций русских соотечественников. Сегодня мы празднуем День России. Играл духовой оркестр 7-й военной базы, выставка-ярмарка работ мастеров, умельцев, концерт праздничный. И на этом праздничном концерте и коллективы, которые здесь, вот самодеятельные коллективы. К нам приехал коллектив из Краснодара. И вечером будет показ фильма о России. Плюс в довершении ко всему, вот вы видите здесь фотовыставка о России. Максим Антипов с женой владеют семейным производством зефира и колбасы. Свою продукцию они продают по звонку, иногда по вечерам реализуют в районе турбазы, а сегодня презентуют на ярмарке народных мастеров. В Сухуме супруги держат небольшое хозяйство. Сами готовят и коптят колбасу, сосиски, мясо. Все со знанием дела и в строгом соответствии с нормами. По ГОСТам все делается, потому что у нас мини-формы мы заказывали с Урала, термокамеры, все это, контроль температуры внутри продукта, снаружи продукта. Это все делается на натуральной щепе, дым очищается через дымогенератор. Вот. И делается все по ГОСТам. У меня супруга, потому что 20 лет русскому колбасному дому отдала, поэтому она все знает. Вот это, например, бутифара, любимая колбаса Сальвадора Дали. Это каталонская кровяная колбаса. Единственное, она подработана без зерновых сделана, только мясо. Индейка, говядина, чуть-чуть свинины и очищенная говяжья кровь. Татьяна Кулешова по профессии специалист тепличного хозяйства, а вот художественная роспись – это больше для души. Абхазия, говорит, вдохновила. Татьяна живет в Гудауте и привезла на ярмарку расписанные ее рукой ложки, гребни, шкатулки и кое-что со своего огорода. Здесь вот сами вырастили. Это лагинария, тыква лагинария, посудная тыква или декоративная тыква. Вот настоящие семена сами вырастили, сами расписали. Вот, маракасы такие, это все природа нам дала такую прелесть. В праздничном концерте 11 самодеятельных коллективов российских соотечественников и главный гость – фолк-театр «Казачий спас» из города Армавир Краснодарского края. В этом году коллективу исполняется 10 лет. Репертуар у нас народный, в основном казачий.
Мы не только поем, но и стараемся немножечко наши выступления разнообразить. А разнообразить можно чем? Только вот хореографии. Мы сегодня привезли часть нашей программы. Мы всего будем работать 14 номеров, потому что мы участвуем в общем концерте именно с местными жителями, к чему мы безмерно рады. И люди здесь очень такие добрые. И мы, конечно, с удовольствием покажем то, что мы привезли. Могу так вам сказать, что распрягайте, хлопцы, кони, обязательно будет кубанская. В рамках празднования Дня России на ГУМе также организована фотовыставка, а вечером состоится кинопоказ. Зрители увидят художественный фильм «Огонь» с Константином Хабенским и Иваном Янковским в главных ролях. Фильм повествует о том, как отряд пожарных спасает леса Карелии от огня. Надежда Боровикова, Сосрекуа Гуха, Абаза ТВ. В Центральном выставочном зале открылась новая выставка «Пленительный край». Экспозиция раскрывает тему культурного феномена творчества русских художников в Абхазии первой и второй половины XX века. Произведения живописи и графики представлены в собрании Национальной картинной галереи Абхазии и частных коллекций. Слово Элеоноре Гилаян. В экспозиции представлены картины известных русских художников, которые в разные годы XX века работали и жили в Абхазии, в том числе Сергея Булаковского, Василия Контарева, Николая Писарчука, Евгения Котлярова. Их многообразная деятельность во многом определяла художественную жизнь Абхазии того времени, считает куратор выставки Эльвира Арсаля. Это для них не только география пребывания, да, во-первых, они стали активными участниками общественной жизни. Они помогали создавать Сухумское художественное училище, художественные школы, первые выставки. То есть они встали рядом с абхазскими коллегами. Их участие в нашей культурной, общественной жизни, конечно, раскрывает тема самой выставки. Второе – это, конечно, о любви к пленительному краю. Потому что иначе как объяснить, что знаменитый русский художник Василий Шукаев, который ставил в Париже Бориса Годунова, ставил «Лебединое озеро», в 60-м году он создает целую серию на тему абхазского нарского эпоса. Или Николай Писарчук, который создает целую серию этнографических натюрмортов, которые, кстати, в этом году исполняется 100 лет. Или Евгений Котляров, который создает потрясающее живописное полотно «Махаджиры». Выставка проходит при поддержке правительства Москвы, Департамента внешнеэкономических и международных связей города Москвы и Дома Москвы в Сухуме. Приурочено культурное мероприятие ко Дню России. Праздник всегда традиционно отмечается с размахом как в России, так и за ее пределами. Он объединяет тех людей, которые любят Россию, любят ее культуру, чтят ее историю, традиции. И мы, как сказала Эльвира Анатольевна, в прошлом году организовали в этом же прекрасном зале выставку, посвященную русским художникам, жившим и творившим в Абхазии в разные периоды времени. И уже тогда, учитывая тот факт, что в Абхазии хранится огромный пласт, огромное количество работ художников российских, было принято решение, что мы проведем это еще раз. И вот, слава богу, это мероприятие состоялось и в этом году. Я убежден, что представленные работы являются неотъемлемой частью богатого культурного наследия России. Некоторые работы, представленные на выставке, имеют видимые повреждения. Все это из-за того, что золотой фонд полотен хранится в ненадлежащих условиях и приходит в негодность каждый день, пока в стране не существует картинной галереи. За 20 лет просьбами, письмами, всевозможными документами мы не смогли открыть глаза наших чиновников. И у нас нет картинной галереи, точно так же, как нет места достойного хранения. И потому, мы сегодня выставили, чтобы вы сами могли бы убедиться, что картины хранятся в ненадлежащем, так скажем, помещении. Выставка «Пленительный край» представляет уникальную коллекцию живописи и графики прославленных русских художников, которые жили и работали в Абхазии в первой и второй половине XX века. Экспозиция доступна до 18 июня. Элеонора Гилаян, Инала Гухава, Абаза ТВ. В
программе «Абаза ТВ» сегодня исторические фильмы и документальные проекты, посвященные истории России, российско-абхазским историческим и культурным связям. Так, после выпуска новостей смотрите в эфире проект документальной хроники «В нашу гавань заходили корабли». В парламенте состоялось расширенное заседание Комитета по государственной правовой политике, где был рассмотрен проект закона о внесении изменений в некоторые законодательные акты. Проект предполагает внести запрет на размещение государственных символов на материальные объекты, не имеющие отношения к сувенирной продукции. По итогам обсуждения было принято решение рассмотреть данный законопроект на следующем заседании комитета с привлечением специалистов. Далее были рассмотрены проект части 4 Гражданского кодекса Республики Абхазия, проект закона о введении в действие части 4 Гражданского кодекса Республики Абхазия. Проект части 4 Гражданского кодекса регулирует права на результаты интеллектуальной деятельности и средства индивидуализации. Члены комитета единогласно приняли решение рекомендовать данный проект к рассмотрению и принятию во втором чтении на очередном заседании сессии Народного собрания парламента Республики Абхазия. Печальные вести. Коллектив Генеральной прокуратуры выражает соболезнования родным и близким коллеги Святослава Сагария. В селе Лыхны Гудаутского района простились с ветераном Отечественной войны народа Абхазии, кавалером ордена Леона, начальником штаба 3-го батальона с 2003 по 2006 годы, военным прокурором Республики Абхазия, полковником военной юстиции Святославом Владимировичем Сагария. В церемонии прощания приняли участие министр обороны Владимир Ано, генеральный прокурор Радгур Аграба, боевые друзья. Аррат прокуратурой, аррат устбартирча, влияет маркет закона ус Иван. Славик сарады здоровиште, вини вякашпсатот, рабшат запьямши и назбала, загу халалра, а гуцкера, узуку гавиза, а брюза мащепеха ожранзаге, яраймана дай. Рабшат за ус Иван, а прокурор аррат прокурор ицхаравис, а нависан и хатепоис нас яраррат прокурорский дыхан. У Бриаштах и шевдероепш аррат устбартана в гаразионе хавагранта. Я иткала не ухозер. Славик яха ваш талачкар и водею зырб хашохыме пгашек абшара. Уевиза сес махац. У Бризеге ихая ирхон абсораге ацкераге. А законки загнила цена, уезжу, жара, и закунаго так вымершет хазхадомаха, аха изловала, шапсу одырна, дрыц хашана, аха икайца сгейлы кана, аба сами икуйто на ус. Славик имани хатука шапа, шока яха, рха ярхана, апша хасор пынца адырхон, Славик уиза кашей мадамат. Славик ярай принцип подрыцтукон и пошигецохон за ишима за бастагянши. Ярада коллектив я хауса хивот, мамзарге по хауска хивот. Угадать скина гидука за от Славик. Аррат прокуратурой, аррат усбарте, ртурухача ярада яра, уграйскина, шухак и резихан ярада пиште добре ало. На 48-м году ушел из жизни полковник СГБ Абхазии Надар Чачхиани. Руководство и коллектив Службы государственной безопасности выражают соболезнования родным и близким по случаю смерти коллеги. С болью восприняли весть о преждевременной кончине нашего коллеги, товарища Надара Чачхиани. Он был и навсегда останется в нашей памяти и наших сердцах как честный, смелый, порядочный человек, настоящий офицер, патриот своей родины, отмечается в соболезновании.
В АГУ проходит итоговая аттестация выпускников. 12 июня на биолого-географическом факультете прошла защита выпускных квалификационных работ студентов, обучающихся по направлению туризм. Председатель аттестационной комиссии Ирина Яковенко, доктор географических наук, профессор Крымского федерального университета Ирина Яковенко. Подробности в материале Алхаса Чхамалия. 12 июня на биолого-географическом факультете Абхазского государственного университета прошла защита выпускных квалификационных работ студентов, обучающихся по направлению туризм. На рассмотрении комиссии было представлено 15 работ. Все они отличались актуальностью выбранной темы исследования, теоретической и практической значимостью. Сегодня, пожалуй, один из самых важнейших дней в жизни каждого студента. В особенности хочу как раз-таки отметить тех ребят, которые учатся по направлению туризм, так как туризм является одним из самых главных секторов нашей экономики, который способствует его развитию, привлечению инвестиций и всецелостного как раз-таки обогащения и последующего развития Республики Абхазия. Конкретно в моем случае дипломная работа, она как раз-таки называется «Влияние имиджа страны на туризм на примере нашей замечательной Родины». У нас замечательный преподавательский коллектив. Даже как-то грустно осознавать, что сегодня последний день. Надеемся, что мы обязательно еще столкнемся. Может быть, продолжим даже обучение на направлении магистратура по туризму. Большая благодарность всему коллективу Абхазского государственного университета. И надеюсь, что мы никогда не подведем наш замечательный преподавательский состав. Моя дипломная работа называется «Проблемы сезонности в индустрии гостеприимства в Республике Абхазия». Эту тему я выбрала еще на втором курсе в качестве курсовой работы и продолжила ее. Проблемы сезонности в индустрии гостеприимства мы рассматриваем, основные понятия в сезонности в индустрии гостеприимства, способы преодоления сезонности, какие виды туризма могут нам помочь в преодолении сезонности. Хочу выразить благодарность за помощь в написании своего научного руководителя Игоря Вахтанговича. Это на самом деле была сложная работа. Сложная тема, но мы справились. В этом нам помогало Министерство по туризму. В качестве председателя аттестационной комиссии руководством АГУ была приглашена заведующая кафедрой туризма факультета географии, геоэкологии и туризма Таврической академии Крымского федерального университета, доктор географических наук, профессор Ирина Яковенко. Прежде всего, я очень благодарна руководству Абхазского государственного университета за приглашение к участию в итоговой аттестации. Мы рассмотрели работы, выполненные по направлению география и туризм. Хочу сразу отметить, что уровень подготовки этих работ отвечает всем современным стандартам. Темы актуальны, они соответствуют и общемировым тенденциям в теории и практике географических и туристских исследований, и актуальным задачам Республики Абхазия, которые нужно решать сегодня, сейчас и иметь в виду более отдаленное будущее, когда Абхазия будет становиться очень крупным фокусом туристской активности в Черноморском регионе. Сегодня мы видели привлечение социологических исследований. Молодой человек опросил более 300 респондентов и в рамках этого опроса постарался выяснить степень восприятия качества туристского продукта Абхазии гостями региона. Есть работы, которые характеризуют в рамках географических исследований те злободневные задачи, которые сейчас вынуждена решать республика. Например, это состояние экологической среды на особо охраняемых природных территориях. Это оценка последствий рисков наводнений в реках Абхазии. Не могу не отметить высокий уровень гостеприимства. Это классическая черта абхазского народа, которая, конечно, демонстрирует на сегодняшний день наиболее полную готовность отвечать ожиданиям гостей. Я думаю, что конкурентные преимущества страны на рынке международного даже туризма будут заключаться в вот этом разнообразном, как мы говорим, диверсифицированном туристском продукте, который подкрепляется исключительно высоким качеством экологической среды,
высочайшим уровнем гостеприимства и желанием народа идти по пути развития туризма как ключевого сегмента национальной экономики. Граждане Абхазии за несколько часов собрали 250 тысяч рублей, необходимые абхазскому ученому Расиму Камле для поездки на международную научную конференцию в Сингапур. Ранее в выделении этой суммы, как пишут в социальных сетях, отказали в руководстве республики. Отказ был мотивирован отсутствием денег, поэтому общественность объявила сбор средств. Расим Аркадьевич Камле – доктор физико-математических наук, автор 28 научных работ и 8 изобретений, на которые выданы авторские свидетельства и патент. Академик Международной академии медико-технических наук, Международной академии наук экологии и безопасности жизнедеятельности. Он был приглашен спикером на международную конференцию ученых, которая пройдет 15-16 июня в Сингапуре. И теперь, благодаря неравнодушным гражданам Абхазии, Расим Камле сможет представить нашу республику на этом видном международном форуме. 9 июня в Лондоне абхазский режиссер и фотограф Илона Хварцкия заняла первое место в номинации «Рекламный ролик для Adidas». Короткометражный ролик вошел в тройку лучших работ на конкурсе студенческой рекламы на Хеми Kodak Commercial Awards. Ролик был создан для рекламы женского кубка мира по футболу FIFA 2023 года и повышения популярности женского футбола среди болельщиков мужчин, рассказала Хварцкия. Фильм не должен был превышать хронометраж в 30 секунд. Команду для съемок Илона набрала среди своих однокурсников. 14 июня в Сухуми состоится международный фестиваль авторской бардовской песни «Пою тебе, Абхазия». Организатор – Республиканский центр народного творчества имени Кортуа. Фестиваль призван способствовать дальнейшему развитию художественно-музыкального творчества, выявлению новых талантов, стимулированию творчества авторов-исполнителей по созданию современных высокохудожественных сочинений. Международный фестиваль авторской бардовской песни «Пою тебе, Абхазия» с периодичностью проведения один раз в год призван оказывать содействие сохранению преемственности и развитию национальных художественных традиций, выявлять и показывать творческие достижения участников, популяризировать уникальное культурное наследие бардовской песни. Вечер классической музыки состоится 15 июня в Абхазской государственной филармонии. Виктор Абрамян-Эшба, скрипач-виртуоз, лауреат международных конкурсов, исполнит известные произведения великих композиторов. В концерте примут участие Нана Черкези, сопрано, Кристина Эшба, сопрано, Хагба Елена, арфа, Мария Эмилия Тарзян-Хагба, скрипка, Сандро Авицбаальд, Светлана Сарьян, фортепиано, Лана Адлиба, фортепиано. Концерт ведет музыковед Эсмаджения. 16 июня Виктор Абрамян-Эшба в Малом зале филармонии проведет мастер-класс и лекцию о происхождении смычковых инструментов. Спорт. В упорной борьбе сборная Абхазии одержала победу над сборной Никарагуа в ходе онлайн-матча по шахматам, который состоялся 10 июня в медиацентре МИД Республики Абхазия. Турнир прошел при поддержке Государственного комитета по делам молодежи и спорта Федерации шахмат Абхазии. Абхазию представляли шахматисты Руслан Дябшба, Альберт Карапетян, Нестор Богателя, Тристан Кварацхели, Сарида Лаквитава. Команду готовил заместитель председателя Федерации шахмат Абхазии Тимур Зухба. В упорной борьбе сборная Абхазии одержала победу со счетом 5,5 на 4,5 очка. В команде Никарагуа участвовали чемпионы страны по шахматам Хосе Эспиноса и чемпионка Лидия Феруфина. 17 июня впервые в Абхазии проводится плогинг-забег, совмещенный со сбором мусора. В каждой команде определенный человек будет собирать один из видов вторсырья, пластик, бумагу, стекло и металл, которые будут отправлены на переработку. Акция проводится в рамках экологической инициативы «Абхаздеск. Спасем мир от мусора», который реализуется в рамках проекта повышения устойчивости населения к климатическим рискам. Забег пройдет в Сухуми, Кадорское шоссе. Начало в 15:00. Государственный комитет по делам молодежи и спорту выступает партнером мероприятия. В завершении выпуска прогноз погоды.
Во вторник, 13 июня, в Абхазии ожидается облачная с прояснениями погода. Ночью местами возможны небольшие осадки, туман. Днем ближе к вечеру дождь, гроза. Атмосферное давление пониженное. Температура воздуха ночью 16-21, днем 23-28. Температура морской воды 21 градус. На этом пока все. За развитием событий следите вместе с нами. До встречи.